Прости. Что еще могу сказать? Не, я могу, в принципе, я могу помочь. Я могу... Тебе сладко, куда без сладко на кухне? Ержан, спасибо за И если ты... И спасибо Так. большое, Эржан. Спасибо. Если ты хочешь помочь, то... Я обязан надеть фартук? Конечно. Не, я могу Да, надеть ты фартук. обязан надеть У фартук. меня спец. То смотри, Крутой пень. тебя розовый берешь- шортик, нет, отходи как чуть-чуть, да? бабушка Нина. Отходи чуть-чуть туда, держи сырочек, держи дощечку. На. Еще бабушка. Что? Да я просто начал издавать звуки, просто удовольствие, которое получаю. А Нил начал так вздохнул, так как будто ей не нравится. Вот на Поэтому я домашней буду просто работе. молчать. Я вообще ничего не сделала. А при чем тут ты? Сколько натирать? Да, блин, наверное, еще чуть-чуть и хватит. Ну, я не знаю. А, Нам нужно будет добавить его в соус и сверху добавить. Ну, блин, пармезан это вещь такая, что много Не бывает? да. Там дождик идет. Не, Нет. там ветер. Достаточно? Да, думаю, да. Поставишь его, пожалуйста. А ты музыку включила или нет? Да, на фоне, да. На в холодильник Она. подложи, пожалуйста. А ты без музыки. Можешь петь смело. Нет, петь у нас будешь ты. Не, можно, конечно, было в колонку замутить, чтобы у нас тоже музыка была, но мне кажется, тогда Так, пироженка, подожди. Пельмени нет, донаты скипают. Коль, хоть ты порадуй. Спой в конце пчелок. будет... Ну, пчелы, вроде там договор какой-то был там. Я не В знаю. смысле? Ну, У тебя какой-то договор был на пчел? нет, у тебя был договор, что я спою на стриме только за 5к или что? Ну 5к это мало. Реально мало. Я считаю, что я за 5к пою Ты за сама. сколько споешь? Я? Так боюсь назвать. Игорь, Ты ты очень- ты не очень- бой- ты не неприлично. бойся. Такой суммы не существует. Ты главное не Ты очень бойся. дорогой, типа? Да, очень. Что? Мои ноги! Ну я в теории просто могу начать сам петь с фейком. Время-то много пройдет. Так, это куда? Ну, пока поставь на дощечке оставь. Можешь в тарелку перекинуть, если хочешь. Коля, снимай майку, ты все равно в фартуке, понимаю. А, кстати, у меня черный ник Нет, и не видны. ну я уже рассказывал про фартуки. Он был без фартука, я на это посмотрела. Нет, я и был без сказала- футболки с фартуком, но Лера запретил, Ой, сказал, да. что забанят, короче. Нет, Игорь, я сказала, тоже, что- Игорь тоже померил, выглядело мне как вообще идеально. Я вообще-то сказала, что я просто не хочу, чтобы на тебя смотрели. В общем, как-нибудь, чуваки, в другой раз. В другой раз как-нибудь. На нашем кукинг-стриме. На нашем кукинг-стриме обязательно будет такой, да. Так, что мы делаем? Так, а что там, Готово. что донаты скипают, я не понял, в чем дело? Ну, открой Donation List, посмотри, вроде я не скипала. Нам нужно 2 столовые ложки сметанки, Почему не мазик? потому что Вот так. Вот так вот и без объяснения. это объяснение. Понятно. Эти 2 столовых ложки сметаночки. Это раз. Больше пока не нужно. Потом, нам нужно немножко соевого соуса. Что ясно, Лера, отписка, что... Так я не понял, почему нет донатов-то? Вроде все есть. Да всё все больше. есть донаты, не тебя обманывают. Так почему бабки И не в смысле всегда нет? есть? И что значит пельменей нет? Какая То есть- у тебя МММ? Что? Что за донат был? Что? Сейчас, секундочку. Какая у меня жопа, спасибо большое. У тебя? Да. Хочешь все продемонстрировать? Не, я... Классный, кстати, ник. Ник вообще осуждаю. Не согласен полностью. Я не знаю, про какой ты ник говоришь, но... Там написано тарков для дебилов, но это неправда М. совершенно. Понимаю. И игра богов. Так. Донаты громче. Есть Нормально возможность? донаты стоят, не надо Ты идешь? громче донаты делать. Продолжайте готовить, пожалуйста. А что готовить это? Ну, пока мы готовим мидии. Так, нам нужно будет разогреть духовочку. Духовочку, чё. Так, что нам еще нужно? 3 столовых ложки пармезана. Где тарелка с пармезаном? Вот она. Жопу. Где Игорь? Игорь на десерт. Игорь.
Игорь, на основное блюдо. Да. Так,